Как бы должен где-то отчитываться, потому что ты там публичный. Но из-за того, что ты видишь э, плоды, когда какие-то проекты с тобой не ассоциируют, и их можно по-другому развивать, без привязки к себе, э, без э, какого-то фона, без в том числе каких-то минусов, которые это дает, ну, вот такая стратегия выбрана. Я не знаю, когда мы сможем э, больше афишировать или транслировать. Есть какие-то идеи, проекты, которые в целом. Ну вот nda проекты и вот такое существует Для в мире. Для этого они и NDA? Для этого mm -hmm. они NDA. Если раньше я все показывал, рассказывал, транслировал, то сейчас я выбрал стратегию наоборот того, что мы не афишируем много чего. И это пока дает только больше плодов. Будет пару анонсов в начале года о сайдовых проектах вокруг аффилиата, которые мы будем ассоциировать с ТД, но это такой мизерный процент от того всего, что мы сделали. У нас удалось закрепиться по некоторым вертикалям в больших цифрах, но справедливости ради хочу сказать, что у нас были попытки разворачивания достаточно большого количества вертикалей, потому что в том числе в 2024 году я там ставил себе таргет про супердирискацию вертикалей, и это не дало э, плодов, но я рад, что мы это попробовали, причем в нескольких итерациях с разными людьми. В некоторых местах точно убедились, где это например, недотестированная гипотеза, а где это точно просто, ну, мертвое MVP как таковое, которое не даст тебе того ожидания. Поэтому вот наш фокус там на там iGaming, ключевая вертикаль, там на борту еще там буквально парочка.